Сверденко Арина. Белая. Вовсю белая. Первый раз за соревнование. Голову ноги! Первый раз Арина на соревновании. 2 месяца занимается. Арина, ногу в голове можно поднять или нет? Дышишь? В голове! Вперед, Ариша, вперед! Бей, давай! Резче! На нее! Резче! За татами! Арина, ногу в голове подними! Ариша, 5 секунд! Ускорься! 5 секунд! Ко мне лицом.